гитаристский певец. О нем говорили, это добрый вперед. Он играл буги-буги, пел блюз и рок-н-ролл. Он курил на сумке, вино потреблял вино. Она любила его, он отвечал ей постелью. Она мечтала стать второй его тенью. Она терпеливо дожидалась и назвали его. Он приезжал, напивался и орал, что самому дерьмо. Потом мгновенно засыпал, потом она на работу, а он на вокзал. Гостиница, кино, телевизор, мама, сосед. Иногда кто-нибудь еще делает привет. Это рок-н-ролльная жизнь. Исключает оседлость. Тому мы пригласили в Копенгаген на гастроли его. Вот зажгли. Плохо еще не пьют. Спасибо. Ну, наверное, Погоди, стой. Это последний куплет. Ну а что было дальше? Давай мы тебя привяжем. Ну откуда мы знаем? мы сегодня сделали. Конечно, там рай, а здесь ад. Ну, конечно, там рай, а здесь ад. Ну, конечно, там рай, а здесь ад. Вот и весь разговор. Последняя матершинная можно? Она коротенькая. Это для меня. Я чисто хочу попросить кабак, чтобы я спел матершинную. Мне очень нравится группировка Ленинград. Кстати, я пел для тебя песню «Тебя не было». Мне уже сказали, что ты мне передал, что я сыпал. Да.
мысли нет, только хуй работает. Хочется ему тепла, хоть одна бы мне дала, ну, где же вы, блядь? Выручаете дядю. Где же вы, блядь? Это не то, ребят, не надо. Здесь дети, здесь формат, не надо, пожалуйста. Если можно без этого, Максим.